Итак, у нас сегодня проработка психосоматических проявлений храпа через нейрографику плюс аффирмации. Проявление по психосоматике храпа озвучивается так. Упорное нежелание расстаться с устаревшими стереотипами. То бишь, нам для начала нужно проработать вот этот вот негативизм. Его можно проработать через нейрографику «Осо-выброс», которую вы можете найти у меня в плейлисте «Проработки». Нейрографика «Осо-выброс». Проработали по этой теме упорное нежелание расстаться с устаревшими стереотипами. А после можете уже прорабатывать через этот алгоритм. Попервой прописываем храп, за 2 минуты слова. Далее прописываем аффирмацию, которая звучит так. Я придаю забвению все то в моей голове, что не похоже на любовь и радость. Я перехожу от прошлого к новому, свежему, жизненному. Вы это пишете по центру листа. Далее набираете нейролинии, ведете их так, как вам не то чтобы хочется, а как вам тянется. То бишь, я, например, хочу влево повести, ведите немножечко вправо. То есть сопротивляйтесь своим устаревшим старым стереотипам. Далее, все пересечения вы скругляете. После скруглений, нужно все пересечения скруглить. После пересечений вы вносите цвет. Желательно не более 4 цветов. Так будет гармонично и приятно глазу. В принципе, можно и все 20 цветов внести, если у вас там 24 цвета в коробочке. Можно, но нежелательно, нет смысла. Не оставляйте по одной ячейке с цветом. То бишь цвет должен быть рядышком обязательно хотя бы 2 ячейки одного цвета. Можно в одну ячейку всунуть 2 цвета, так тоже корректно. Далее, когда вы внесли уже цвет, перепроверьте и уголочки, и цвет. После мы должны внести линию легкости. Я внесла эту линию легкости красным маркером. Можно тем же самым, который у вас был, просто немножечко, чтобы отличалось, чтобы вы понимали, что это линия легкости. Пересечение скругляем маркером, который светлее. У меня это оказался красненький. После пересечения нам нужно внести линию поля. Я внесла синеньким маркером потолще. Линия поля – это наши высшие силы, которые нам помогают в нашей ситуации. То бишь в данный момент справиться с нашей темой, да? С храпом. Пересечение скругляете. Все пересечения скругляете. Далее берем потолще маркер и рисуем фигуру фиксации. Опять же, хорошо посмотрите, где у вас находится фигура фиксации. То место, которое притягивает взгляд и вырисовывает какую-то вот фигуру, вот там и рисуйте эту фигуру фиксации. У меня это оказался круг. Я долго там примеривалась, но решила все-таки вот там, где меня тянет, там и нарисовать. Это правильно. У меня это круг, гармоничный круг. У вас может быть квадрат, треугольник, какая-то фигурка, что-то оно вам может напоминать, еще чего-то там, может кому-то хлебушек, может кому-то грибочек. То есть для вас это что-то значимо. Это тоже нормально, проанализируйте это. Далее вам нужно скруглить пересечения. Все пересечения, особенно с линией поля. После вносите цвет в этот круг, затемняете, либо засветляете, как вам комфортнее, как вам удобней. И, в принципе, рисуете этот алгоритм столько, сколько надо. Я думаю, вы не сами спите, вам скажут, когда вы перестанете храпеть.